Я не знаю, как выбрать печь в дом и что для этого нужно. Без паники. Есть 4 параметра, по которым как минимум можно подобрать печь. Поехали. Первый параметр. Нам нужно знать площадь дома или площадь обогрева помещения для того, чтобы выбирать, насколько мощную печку нам нужно ставить. Второе. Для чего будет использоваться печь? Декоративная в качестве того, чтобы сесть у кресла-качалки и посмотреть на красоту огня, или полноценный источник отопления. Третье. Какой дом нужно будет отапливать? Ведь от типа строения каркасное, либо бревенчатое, а может быть это кирпич, будет зависеть степень продуваемости и герметичности вашего дома. Четвертое. Как часто вы там находитесь? Ведь помимо генерации в случае постоянного проживания хотелось бы получить еще и аккумуляцию от источника отопления. Исходя из этих 4 факторов мы подбираем печи и камины для наших клиентов. Ну а меня зовут Владислав, и я научу вас разбираться в печах и каминах.